родная земля, казачий край. А началось все с указа царицы Екатерины II о пожаловании казакам земель за их добросовестную службу. И потянулись обозы с нехитрым казачьим скарбом по пыльным степным дорогам. И стали стекаться на необжитые земли переселенцы. Так появились наши предки-казаки на Кубани. Году переселенными с Дона казаками была основана станица Услабинская в составе линейного казачьего войска. В том же году в станице поселились черноморские казаки, потомки запорожцев. И стали счастливыми казаки на кубанской плодородной земле, хотя и трудно было счастье добывать. Но все же приняла казаков Кубань, стала родной матерью. Заголосились золотые поля, зацвели, заблагоухали сады, нарождались кубанские казачата. И какую бы работу ни делала казачка, готовила ли обед, вышивала или укладывала спать ребенка, всегда пела песню. Без песни никуда. Песня-целительница, песня-плач, песня-пляска. От всех бед и печалей спасала песня. Для вас поет ансамбль народной песни «Казачий круг», руководитель Николай Черников.
Bye.
Поднимайся по ковру, я вас прошу, никак не сомневаться. Пойдет казак, ей-богу, я не вру. Эй, казаки, полмира проскакали, а если б надо было заново прошили на груди, у их висят медали, и на груди у их георгия кресты, и на груди у их висят медали, и на груди у их георгия кресты. Погода наготове, не до шашка боевая, и знаю точно, что она не подведет. Эй, казаки, полмира проскакали, а если б надо было б заново прошить, и на груди у них висят медали, и на груди у них георгия кресты, и на груди у них висят медали. Устанет природа, устанут люди, наползут на улицы вечерние сумерки, замрут дома и сады, опустится на поля живительная прохлада. Когда переделаны все дела, настает время отдыха. Люди, умеющие трудиться, умеют и отдыхать. А разве песня не лучший отдых? Thank you.
дочери и сыновья доверяли горе и радость. Какие великие песенники жили и живут в нашем городе! Как умеют они сыграть казачью песню с десятком коленец на одном слоге, с особой сменой дыхания, с полной отдачей! Не родей, казаки гуляют,
наша концертная программа к концу. Но праздник на этом не заканчивается. Сегодня до позднего вечера будут звучать песни и поздравления для нашего города. Любите свой город, берегите его славную казачью историю. Передавайте любовь к малой родине не только вашим детям, но и внукам и правнукам. Счастья вам, здоровья и всех благ!